Ну да, во мне спит проповедник. Я не знаю, что это за фигня, ребят, не знаю. Вот, понимаете, я и геймер, да, вот я с удовольствием там прохожу там GTA San Andreas, там с удовольствием смотрю геймеров. И я рок-н-ролльщик. Слушаю рок-н-ролл, кладу ноги на стол. Я не знаю, я еще тот... Короче говоря, много всякого балдежного во мне. И не знаю даже. И при этом вот какой-то проповедник из меня лезет. Вот именно по поводу там счастья в жизни. Вот это все, да? Не знаю. Ладно, я, конечно, постараюсь без перекосов, то есть, чтобы это не было смешно, потому что от великого до смешного один шаг, я прекрасно понимаю. Прекрасно понимаю, во-первых, самое главное, что в своих проповедях я могу ошибаться, вот это самое худшее. Не худшее не то, что я могу выглядеть смешным, это-то ладно. А вот ошибаться и... Вот это, как говорится, момент очень серьезный. Но могу вам сказать, что, возможно, это опять же последствия американского воспитания, потому что я, как говорится, с молоком матери впитал американский рок-н-ролл и всю вот эту стилистику, всю эту атмосферу, всю эту духовность. Ну, по-моему... вот когда мама ждала моего брата за 12 лет до меня, она слушала Криденс. Вот это точно известно. Не знаю, слушала ли она Криденс, пока ждала меня, но мне кажется, что она послушала впрок. Да и, в принципе, господи, я родился, мой брат все время слушал рок-н-ролл. Британский, американский. Мне уже в 2 года нравились Rolling Stones, поэтому, в общем... А поскольку вот эти... Я к чему это говорю? Потому что в Штатах рок-н-ролл и церковь, вот именно проповеди, это очень, ну, связано друг с другом. У них же танцы там в церквях, там, ну, посмотрите этот, «Братья Блюз», да? Ну, вот у меня такое же. То есть я, как говорится, кладу ноги на стол, а потом начинаю долго... распинаться по поводу того, что такое счастье, как надо себя вести, как можно жить, как не можно, как лучше жить. В общем, все это в 2 счета может, так сказать, мутировать в какой-то морализм, самый гнусный, старческий, от которого мы все страдаем. Ну, старческий морализм, он может быть и у юного создания. Я такое, кстати, тоже встречал в своей жизни. Новенькая эстакада.